а вот закончится ли все хорошо на выборах мэра Кривого Рога, которые пройдут в это воскресенье повторно, я хотел бы обсудить. У нас чуть позже будет скайп-включение, я хочу сейчас напомнить вкратце ситуацию, как, что там и как было. В октябре прошлого года первый тур выборов мэра. Юрий Вилкул, это представитель регионального клана или даже клана Вилкулов, младший, ну, его сын баллотировался в мэра Днепропетровска, где проиграл, а сам Юрий Вилкул баллотировался он раньше был мэром Кривого Рога. В отчине. Да, в своей вотчине. И в первом туре он получил 45% голосов. С большим отрывом от второго, на втором был Юрий Милобок, он набрал 10% голосов. После чего, видимо, была такая расслабуха, мы победим в любом случае. И тут начинает публикация экзит-полов, и оказывается, что Юрий Милобок, это кандидат от самопомощи, практически во всех районах города, по всем округам побеждает с небольшим разрывом, там, в пару процентов, но побеждает. Уже вроде бы как-то начинает праздновать самопомощь победу, и тут оказывается, что один из удаленных районов города проголосовал с большим отрывом именно за Юрия Вилкула. Никакие суды, никакие там пересчеты бюллетеней ничего, естественно, не дали. В итоге все перешло в стадию, когда политические торги в парламенте, в администрации президента привели к тому, что был принят специальный закон о повторных выборах мэра Кривого Рога. Но и это уже не конец. Юрий Милобок по каким-то причинам отказывается баллотироваться. По самой такой достоверной версии, почему это могло произойти, ведь он, по сути, победитель этих выборов, да? он должен был, если бы справедливость восторжествовала, то кандидата кандидат о самопомощи должен быть мэром. Ходят слухи, что Юрий Вилкул сделал такое предложение, милобогу, от которого тот не смог отказаться. Так или нет, мы этого не знаем, но это многое все-таки объясняет. Вместо этого самопомощь выдвигает кандидатом в мэры Кривого Рога Семена Семенченко, который был фронтменом митингов за, за перевиборы Вилкула. И вот сейчас, в воскресенье, новые выборы. Я хочу ее обсудить. Эти выборы с Юлием Морозовым. Это активист Криворожский. Он стал э, в составе списка силы по новой партии силы, силы людей э, депутатом э, Криворожского горсовета. Если у нас возможно установить сейчас скайп-включение, давайте включим Юлия. И он нам расскажет, какая ситуация сейчас в Кривом Роге. Угу. Юлия, привет. Да, Привіт, Романе. Ти слышала то, панове. що я говорила в виборах, согласен, не согласен, це со сказаним. Ну, в цілому, в цілому, згоден. Скажу лише, що ніяких достовірних даних там про покупку вілкула Мілобога в нас немає і ні в кого нема. От. Ситуація скоріше пояснюється тим, що ну, Мілобог так і не став своїм для самопомочі. Тобто він був для них досить випадковою людиною. От. Не, не отримав від них серйозної підтримки. І не за не зміг заручитися серйозною підтримкою перед другим туром і це вплинуло глобально на його рішення. От ну а з'явився Семенченко, у якого є свої інтереси, який е, якраз е, цю підтримку певною мірою отримав. От. Ну, для, для нас да. скажи, пожалуйста, от зараз на цих виборах воскресіння, які основні кандидати є? що є Юрій Вілкул, є Сімен Семенченко. Угу. Еще? Есть еще то що є ще какие-то люди. Ну, панове, ви розумієте, що я трошки упереджений, да? тому що ну, Роман вже представив, що я, я в силі людей зараз. От. І е на сьогодні є ще Микола Колесник, який третє місце зайняв від партії Укроп. І з тих кандидатів, хто балотувався, є наша Світлана Сава, яка набрала там трошки менше 5% на тих виборах. От. Але на сьогодні е вона може стати реальною альтернативою, тому що і Семенченко і Колесник. Для великої частини Криворізької громади вони не виглядають тими кандидатами, які можуть очолити місто от через свою там певну радикальність. Ну Семенченка репутація всім відома. Микола Калєснік. Він чимось схожий, Він також причетний до місцевого батальйону. Плюс він від досить одіозної партії «Укроп», яку вілкули дуже активно розкручують, як там партію рейдерів. Понятно. Скажи, пожалуйста, а я правильно понимаю, что вот это голосование во втором туре, это было не столько за Милобога, столько, сколько против Вилкула? Именно благодаря этому расслабленности штаба Вилкула и вот протестному голосованию получился такой результат, что они пришли нос в нос? Ну, 100%. процентов. это, однозначно. Тобто, в прямом розе политики не было никогда, вот все... Реальні кандидати, які зараз з'являються, вони абсолютно нові там для кривого рогу люди. Ну вони можуть бути криворіжцями, але якби сприймати їх як реально як реальну альтернативу системі, ще ніхто не звик, тому міло Бога, ніхто не знав. І це зіграло йому на руку. Тобто там бренд самопомічі, який в Кривому розі, е, тоді ще видавався чимось новим, свіжим, таким незап'ятненим. Категорично вони, вони кажуть, вони навіть не, не зізнаються, що вони проти Вілкула проголосували от в другому турі виборів. Е, але ну всі інсайди і наші відчуття, і наші там фокус групи, наші дослідження вони показують, що другий тур має бути, тому що. Но все побачили, что Вилку не все и перемагать его можно. И скажи, пожалуйста. Скажи, людей, которые даже тогда не сходили, они пойдут. Скажи, пожалуйста, такой момент. Я знаю, что ты помогал как бы бороться с фальсификациями, которые, по твоему впечатлению, наверное, все-таки были, да, во втором туре. Вы вынесли ли эти уроки. Вы можете там достаточное количество кандидат наблюдателей, членов комиссии в этих во всех округах? Назначить, щоб вже в цей раз можна було сказати, що вибори пройшли чесно. Угу. Ну, сила людей, штаб Світлану Сови, яким ми зокрема, займаємося. Ну ми плануємо серйозних навчаних спостерігачів е, поставити на кожному участку. До нас приїжджають наші колеги, е, е, юристи там сусідніх міст, які будуть нам реально допомагати. Ми тут мобілізували досить серйозну групу. С кілька там депутатів народних позафракційних. Які зараз реально зацікавлені е, в тому, щоб чесні вибори відбулися, ми ведемо з ними переговори, щоб вони приїхали, і у нас була хоча б ще якась додаткова можливість е, вплинути на захист чесних результатів. Тобто нам уроки винесені. Е, що стосується самопомічі, нам дуже важко говорити, тому що для нас це абсолютно незрозуміле рішення, і е, сказати, що ми зараз абсолютно там єдиним фронтом виступаємо, важко сказати. Хоча, звичайно, і ми і вони ми абсолютно зацікавлені, щоб. Пан Вилкул закончил свою каденцию, ну и думаю, так и будет. Окей, okay. если есть пару вопросов коротких, пожалуйста. А, ну, наверное, последний вопрос, потому что очень мало времени, к сожалению. А какова вообще судьба Милобога теперь? Вот он идет дальше в политику или нет? То есть вообще куда он подевался? Не, Юрий является разом с Семенченко где-то пару раз в неделю. Он стоит поручным, с ним, он выступил на вечер, где закликал голосовать за пана Семенченко. Ну наскільки я знаю, у нього є плани там продовжувати. Він думає про е, вибори нардепів, про вибори до Верховної Ради. Ну в Кривому розі просто е, поле настільки пусте, що кожна людина, яка заявила про себе, як м, про політика, як про того, хто готовий там брати за щось відповідальність, вони нав'язу золота. Тому навіть е, такі складні ситуації, які б там в нормальному суспільстві просто вбили б політика, в Кривому розі вони можуть лишити людини шанс. на безрыбье лишиться рыбой. Спасибо, спасибо, спасибо да. Юлия. Я надеюсь, выборы пройдут честно. Это самое главное. И Кривой Рог получит хорошего Сейчас. мэра. Удачи, спасибо. Следуйте, да помогайте, До встречи. Пока. Ой, опять у меня есть опасения что рас, растащат э, всю, всю протестную, демократическую или прогрессорскую часть Кривого Рога по большому количеству партий. Ну, Семенченко это абсолютно провальное решение. Пророк. То есть я бы как к нему там лично не относился, я, у меня нет к нему каких-то претензий, но человек, условно говоря, достаточно радикальных взглядов, который воевал в том числе в АТО и был создателем, первым создателем по сути добровольческого батальона, в, на юго-востоке, то есть в кривом роге, где очень высокий процент электората вот партии регионов, бывшие либо сейчас вилкула там оппозиционного блока, это очень неудачный. Но, с, но в любом случае интересный прецедент, что вот в очине регионалов можно побеждать регионалов, это очень круто.